Итак, всем добрый день. У кого скрипит крышка багажника, нужно заменить, значит, газовые упоры вот эти. Никакая смазка ничего не поможет. Просто подбираете свой номер. Я вот себе поставил не оригинал, а Lemfjorder, отлично работают. Вот номер для Mitsubishi Grandis. Бесшумно закрывается, бесшумно открывается. До этого такой скрип был, что это просто ужас. Вот так выглядит маркировка.